Почему дети скрипят зубами во сне? Уже которую ночь вы в испуге вскакиваете с постели. Опять этот ужасный скрип. Но скрипит не дверь и не дерево за окном, а зубы вашего ненаглядного чада. Вы в панике. Что за напасть? Старенькая бабушка, которой вы пожаловались на эту неприятность, вынесла вердикт. Глисты, хочешь травку дам? Но не спешите сразу поить дитя всякими травками-муравками. Сначала выясните реальные причины ночного скрипа зубами. У этой напасти есть вполне научное название – бруксизм. Скрежетом зубов страдает чуть ли не каждый третий ребенок дошкольного или младшего школьного возраста. Почему же дети подвержены этому недугу? Для ответа на этот вопрос присмотритесь к себе. Когда вы нервничаете, вы что делаете? Правильно, скрипите желваками. Кто-то грызет ногти, кто-то ручку. То есть в состоянии нервного напряжения происходит спазм жевательной мышцы, и поэтому появляется этот противный скрип. У ребенка происходит то же самое. Это только кажется, что он бодрый, весел, и у него нет никаких проблем. А ведь у него проблем не меньше, с его точки зрения, и они такие же большие, как и ваши. Папа запретил подходить к компьютеру, сломалась любимая игрушка, подрался с соседским мальчишкой. И когда ребенок ложится спать, это вам только кажется, что он спокойно отдыхает. Его неустойчивая нервная система продолжает пережевывать все дневные неприятности. В прямом смысле этого слова. Внимательная мама заметит, как неспокойно спит в это время ребенок. В такие моменты происходит спазм жевательной мышцы. Зубы сжимаются и начинают тереться друг от друга. Скрип – это одно, но зубы, издавая этот самый скрежет, травмируются. Ведь эмаль очень тонкая, стирается эмаль, стачиваются зубы. Если посмотреть на зубки малышей, страдающих бруксизмом, то можно увидеть, какие они неровные и больные. Но это еще не все последствия ночной какофонии. Утром ребенок просыпается с головной болью, ведь из-за спазмов в нижнечелюстном суставе нарушается и кровообращение. Отсюда плохое настроение малыша. Бруксизм у детей в большинстве случаев проходит, но это не значит, что надо все пустить на самотек, ведь зубы и нервные клетки не восстанавливаются. Надо ли обращаться к врачу, если ребенок скрипит зубами? Все зависит от того, как часто малыш скрипит зубами. Если это происходит редко, и эти неприятные звуки длятся меньше 10 секунд, то сильно переживать не стоит. Но если такое происходит чуть ли не каждую ночь, а ребенок скрежещет зубами продолжительное время, то надо обратиться за помощью к детскому невропатологу. Лишь он даст конкретные рекомендации и назначит медикаментозное лечение. Как помочь малышу, который скрипит зубами во сне? Необходимо пересмотреть режим дня ребенка. Нельзя допускать, чтобы малыш перевозбуждался, нервничал. Перед сном нужно исключить все подвижные игры, не разрешать смотреть телевизор с боевиками, с ужастиками. Эти рекомендации актуальны для всех родителей, заботящихся о психологическом комфорте своих чад. Деткам нельзя разрешать вечером играть и в компьютерные игры. Посмотрите, как ребенок переживает, что его убили. А ведь в игре он проживает свою жизнь, и это отражается на ночном сне. Большая польза будет от прогулки на свежем воздухе перед сном. Это очень удачное время, чтобы спокойно по душам поговорить с ребенком, узнать, как прошел его день, какие у него проблемы. Ведь если малыш доверчиво все расскажет маме, то ночью эти дневные заботы мучить его не будут. Профилактика бруксизма у детей. Есть и практические упражнения для расслабления жевательных мышц. Нужно приучать малыша не делать зубкам больно, не сжимать зубы. Необходимо, чтобы между ними был небольшой просвет, но при этом рот не должен быть приоткрыт. Периодически надо просить малыша показать вам его зубки, чтобы убедиться, что нижние и верхние челюсти не давят друг на друга.
Чтобы жевательные мышцы ночью отдыхали, они должны хорошо потрудиться. Днем давайте малышу погрызть сырую морковку, яблочко, чтобы его челюсти поработали. Вместе с этим и массу витаминов получит ребенок. Что вы подаете на ужин своему малышу, тоже влияет на ночной сон. Надо полностью исключить жирную, калорийную пищу. Нельзя детям давать на ночь крепкий чай, газированные напитки, а тем более кофе. Лучше предложить ребенку выпить кружечку теплого молока с медом. Когда малыш уже будет лежать в кровати, почитайте ему спокойную сказку, а пока он слушает, пусть подержит возле щечек теплую грелку. Это тоже способствует расслаблению мышц. Сбалансированное питание, правильный режим и доверительные отношения сделают ночной сон вашего малыша спокойным и комфортным.